Мамуленька, сегодня твой день рождения. И с каждым годом все больше и больше к тебе уважения и любви. Я поздравляю тебя, моя родная. Ты для меня самый близкий, самый главный и самый родной человек на земле. Много хочется тебе сказать и пожелать, но все мои пожелания уместятся в одну мою фразу. Спасибо тебе, что ты есть, моя самая-самая лучшая мама. Любимая моя, спасибо, что ты всегда рядом, всегда поддерживаешь меня в трудную минуту, всегда даешь мудрый совет. Низкий тебе поклон за все. Поверь, ты достойна только восхищения. Я знаю, быть мамой – это самая сложная работа без праздников и выходных дней. Я бесконечно благодарна тебе за то, что ты так хорошо выполнила эту работу, еще и прихватив с собой подработку. Ты была отличной бабушкой, личным учителем по математике, физике, химии, экономике, информатике, да еще и по английскому языку Лене помогала. Ты сделала все, чтобы вырастить меня и помогала воспитывать внучек. Сколько же труда и терпения для этого надо. Мамочка, ты у меня самая-самая лучшая. Я тебя безгранично всем сердцем люблю. Люблю. Очень-очень. Честно-честно. Пусть хорошее настроение никогда не покидает тебя. Пусть радуют тебя твои внучки и правнучки. Пусть тебе постоянно чего-то хочется. Хочется новую сумочку, хочется новый чайник, хочется новые брючки. Наконец, хочется просто встретиться со своими сотрудниками. Когда человеку чего-то хочется нового, это значит, что он жив и здоров. Ну а когда человеку ничего не хочется, то его и вовсе нет. Так что хоти всегда чего-то нового. И будь всегда с нами. Пусть любимая работа и любимые ученики, которые у тебя есть до сих пор, приносят тебе радость от их успехов. Пусть не беспокоят тебя твои суставчики. И еще я хочу сказать огромное спасибо небесам за такую маму. Спасибо Боженьке за то, что ты, мамочка, всегда рядом. Спасибо ангелам за то, что сберегли тебя. Спасибо, что столько в тебе доброты и любви. Мамочка, ты самый прекрасный человек в мире. Ты всегда спешишь и торопишься сделать все и сразу. Обогреть нас, девочек наших. Даже собака была у нас, и ты бежала всегда с ней гулять. От твоей лучезарной улыбки нам всегда тепло и светло. Будь всегда здорова и прекрасна. Не грусти, а скучать мы тебе не дадим никогда, это точно. Помни всегда, я очень тебя люблю, мамулечка. Проводить. Мы за маму нальем на дорожку всем
здоровье и в радости жить. Поразъехались наши девчушки, и внучата давно видят сны. Мишка папин лежит на подушке, мама, мамочка, сядь, отдохни. С днем рождения, мама, обними меня. Держит и спасает нас любовь твоя. С днем рождения, мама, пусть берегут тебя и земля, и небо, и любовь моя. И земля, и небо, и любовь моя. Видно, вдоволь наплакали свечи, заглянув в наш семейный альбом. Ожидают разлуки и встречи, мама, мамочка, слезы потом. Пожелтели от времени фото, ах, какая же жизнь пронеслась. Свадьба, доченька, внучки, работа, это счастье уже не украсть. С днем рождения, мама, обними меня. Держит и спасает нас любовь твоя. С днем рождения, мама, пусть берегут тебя и земля, и небо, и любовь моя. Есть такая профессия — защищать Родину. А я хочу выпить за ту профессию, которая учит защищать Родину, и учит любить Родину, и учит любить родителей. За что любить эту Родину? За всех учителей, которые здесь собрались, которые в той или иной мере причастны к этому. Или напрямую, или косвенно. Но тем не менее, за всех вас, здесь присутствующих, кто учит любить Родину и за что ее любить. Спасибо. За вас, за всех. Спасибо. Я не буду бывать полон сильно стакан. Я хочу с мамой. Щоб ми бачились на Лімніцьке. На літо прийшло, вже буде тоді Бог бачиться. Малий тобі. Я вже тепер знаю, я буду виходити. Трошки учу, дальше виходити. Саме на парому часу сиділи спочатку. Так, вчилось чому-то. Був прайсіда, скільки було вже цього. Аніліна Петровна, за ваші 17, здоров'я вам. Щастя вам! А як ти знала? Дожити до ста. Дивіться, щоб столітній юбілей. Зібрали нас тут от столітній. Ще 80, 85, 90, 95, 100. Ну а далі вже як вийде. Як Бог дасть. Там буде може бути по новій. Перше вчиться здоров'я. Здоров'я, здоров'я, здоров'я. І довгих літ. Живіть, спасибо. Радуйте доцю свою, нас. Ви завжди общительна, приємна жіночка. І так хочеться вас бачити і з вами спілкуватися. Тому живіть довго і щасливо. Спасибо. Не хворати. Ну, вже, звісно, незбиточна мечта не хворати. Ну так, слігатися. Довго, щоб хвороба не задержувалася. Слігатися, так. Давайте. За здоровье, за 17, за 17. За такие хорошие. Мой хороший. Желаю вам в первую очередь здоровья духовного, а потом здоровья телесного. Ну, веры, надежды, любви, потому что вера, надежда, любовь нас поведет на этом свете. Любовь, как известно, это жертва,
если тебе это жертва. Ну, надежда нам не дает потонуть. Ну, а вера нас поддерживает во всех делах и начинаниях. За вас. Спасибо. За вас ты, за ваши 7+9. За ваши 16. Слово, да? Один промчался жизни год, и на год стала ты еще мудрее. Но старше ли? Скорее наоборот. Твоя душа, поверь мне, не стареет. Твоя душа, как прежде, молода, как в песне той, покой ей только снится. И даже в час, когда не в моготу, глаза в слезах и свет уже не милый, ты крылья расправляешь на лету. Так где ж ты, мамочка, черпаешь силы? В каком, скажи, колодце тот родник, что заставляет так глаза искриться? Наверное, он в твоей любви. Такой, наверное, можно лишь родиться. Твоей любви спасибо говорю. К твоей душе цветы я возлагаю. А о твоем здоровье я молюсь, колени пред тобою преклоняя. Ты только дольше, мамочка моя, живи. Живи назло болезням и невзгодам. Всю жизнь твоими будем мы детьми. А детям жить без мамы очень худо. Thank you.
бессонных ночей. Ты провела у кроватки моей, сколько слезинок и слов. Ты проронила, храни тебя Бог. Ты воплощение семьи, всегда поддержишь светом любви. Хочу спасибо сказать за то, что ты меня смогла воспитать. Мамочка родная и любимая, нежная, бесценная, красивая. Долгих тебе лет, чтоб жизнь твоя без бед всегда была. Родная мама, мамочка здоровья и любви тебе. Ангел мой хранитель, ты на земле. Долгих тебе лет, чтоб жизнь твоя без бед всегда была. Родная мама, прости, что резкие слова срывались с губ моих всегда. Спасибо, что ты есть на свете. Люблю тебя, мамуля, мы за тебя в ответе. Мамочка родная и любимая, нежная, бесценная, красивая. Долгих тебе лет, чтоб жизнь твоя без бед всегда была. Родная мама, мамочка здоровья. Всегда была родная мама.